Есть музыкальные инструменты, с которых все начиналось. Срезанная тростинка, выдолбленная дудочка, самая простая свистулька. Именно с этих музыкальных безделушек, которые может сделать любой ребенок, и началось музыкальное освоение мира. Человек, который с помощью этих Нехитрых инструментов, подражал пению птиц или просто озвучивал мир, наполнял его звуками, созданными самим собой. Самое про такой уникальный инструмент, сделанный руками и втилюющий в собі этнос нашей страны, расскажи вам сегодня музычный скарбничка. В разных народах этот инструмент называют по-разному. Сопилка, дудочка, свирель. Сопілка з давніх давен відома як пастуший інструмент. Виготовлявся він з дерева і мав циліндричний стовбур. Перші зразки сопілки були технічно недосконалими, тому їх використання обмежувалось лише рамками етнографічного середовища. Сопілочки мають з самих різних розмірів і тому і самого різного звучання. Ну, наприклад, найменша, так називається сопілочка-піколочка. Да, она звучит обычно всегда высоко. Вот одна из самых больших сопилочек, называется сопилочка бас. Вот. Она тоже используется в основном в ансамбле сопилок. Звучит так. Есть сопилочки теноровые, есть альто вся разница именно разница в них в тембре звучания. Это называется сопилочка фрилка. Она более широко распространена именно в западных регионах Украины. Вот. Она изготовлена, кстати, из металла. Звучит это так. Сопілка інструмент стародавній. Первісній сопілці, що зберігається в музеї антропологічного університету в Цюїху Швейцарія, нараховується більше 30 тисяч років. Разом з тим цей інструмент і зовсім молодий. Як академічний ансамблевий інструмент, сопілка починає використовуватися лише в другій половині ХХ століття. Майстер Дмитро Деменчук у 1967 році виготовив свою версію народного інструмента, яка увійшла в професійну навчальну та концертну практику. Такою десятиотвірною сопілкою користується переважна більшість музикантів. І в наш час можна виділити такі три основні тенденції звучання сопілки зараз. которые связаны вот с этими тремя ролями этих духовых простых духовых инструментов но прежде всего это инструмент с которого начинается обучение в музыкальной школе когда ребенок собирается заниматься на духовых инструментах ему дают в руки так называемую блок флейту Очень просто ставить дыхание, разбираться с аппликатурой, какими пальцами закрывать, какие дырочки в этой дудочке. И подбирать или разбирать первые, самые простые музыкальные мелодии. Исполнение классической и старинной музыки на сопилке это вот такая вторая тенденция тенденция, когда для сопилки пишут современные композиторы, и когда она встраивается в ту современную музыку, которая сейчас звучит. И джаз, этно-джаз, и рок-музыка. А все-таки самое естественное использование сопилки – это ее участие в, народной, в исполнении народной музыки. чем его, я считаю, самая большая полезность, чем я правило его пропагандирую своим ребятам, в том, что он очень полезен для здоровья. Особенно в нашем городе, э -э и в пыли, будем так сказать, загрязненным, тем, что способствует выработке у ребят правильному дыханию, ритмичному, без э -э здоровых таких <связывающихся> задыхающихся моментов. Они учатся правильно дышать, развиваются легкие в соответствующем режиме, в соответствующей диапазоне. И, как правило, ребята, которые играют у нас на сопилке, не очень мало болеют респираторными заболеваниями. яскраво та сокол это звучит сопилка <music> у фольклорных ансамблях. Разом з іншими інструментами вона утворює неповторний колорит. На сопілці грають, вдихаючи, так би мовити, в музичний інструмент життя кажуть, сопілка надовго зберігає енергетику власника, і в інших руках звучить зовсім по іншому. Може навіть вирадувати і не слухатись. Тому кожен грає лише на власному інструменті. І в тому випадку, коли купують новий, старий залишають собі. Я глибоко вірена, що Сапилка ⁇ это душа украинского народа. И тоньше выражение эмоций, чем на сапилке. Просто не найдешь. Потому что она сделана из такого прекрасного с дерева. Это груша, яблоня, явер наш. Вот. И поэтому она выражает весь спектр человеческих эмоций. Когда рядом играет сапилка, настроение совершенно другое у детей появляется. Настроение и веселье, настроение и какой то печали. Она настолько интересный и уникальный инструмент. То, что она умеет как грустить, так и веселиться. Фольклорные коллективы ⁇ это совершенно не обязательно шаровары, вышиванки и сцены. Это прежде всего музыка, которая живет рядом с человеком музыка, в которой он испытывает потребность. И э, сейчас, когда мы так много говорим об экологии вообще, экологии Земли, природы, экологии духа, э, можно поговорить и об экологии музыки. Такая природная музыкальная среда человеку необходима. А ведь в наше время она фактически уничтожена. Не забувати власну природу. Саме це головна мета музики, як явища в цілому. Пам'ятати свої коріння, розуміти, хто ти, звідки ти прийшов і куди ти прямуєш. Треба усвідомити, творчість вдихає життя в твою душу. І тоді зусилля, що докладають діти, коли займаються музикою, навіть якщо вони не стануть великими музикантами, не будуть марними, адже мистецтво робить з нас людей. для сегодняшнего камертона оказалось не так просто найти качественную, просто качественную телевизионную запись. И здесь хочется посетовать. И самих сопилок не хватает для того, чтобы каждый ребенок взял в руки этот инструмент. Нет ничего проще и ничего прекрасней. И просто нет записей. Зайти в магазин, где так много всякого рода фильмов, записей передач, познавательных, каких угодно, и практически нет тех музыкальных записей, которые бы нам дали этот глоток чистого, музыкального, подлинного, национального украинского мелоса но все-таки такая запись нашлась. Это запись концерта, посвященного 70-летию со дня рождения народного артиста Украины, замечательного сопелкаря Василия Попадюка. Его уже давно нет среди нас, но именно он в свое время своим энтузиазмом, организаторской деятельностью, музыкантским талантом начал освоение стихии украинской инструментальной музыки, создал ансамбль знаменитой траисти музыки и не только играл в нем, но и написал очень много музыки, которая сейчас звучит в исполнении других музыкантов. На этом концерте была представлена вся галерея исполнителей на украинских народных инструментах, но главную роль там играл замечательный академический ансамбль украинской музыки «Днепро», музыкальный руководитель Любомир Матейко, и солирует в композиции Василия Попадюка молодой музыкант, пожалуй, самый известный современный сопелкарь Украины, очень обаятельный и талантливый Олесь Журавчак.